Они боятся. На сегодняшний момент они боятся этого делать. Но разгонять ситуацию они это будут. И они это делают как-то хитро, чтобы, ну, ну, это не они. Ну, типа, не они, хотя все знают, что это они. Но все равно, по-любому, где-то они должны упереться в тупик. Любимые наші глядачі, я рада вітати вас на Поговорим «Поговоримо плюс». З вами я, Льва Захарченко. З нами сьогодні таролог Олена Бюн. Пані Олена, рада вас бачити. Вітаю. вітаю. Записуємо це інтерв'ю 20 листопада, і е, запитань чимало зібралося. Е, Першочергове це заява від Зеленського. Е, процитую, він сказав про те, що якщо США скоротить допомогу, Україна програє у війні. Що ми зможемо триматися, зможемо продовжувати наскільки це реально, але виграш майже неможливий. Тому давайте все ж подивимось, чи є зараз загроза того, що ця допомога скоротиться, і загроза того, що Україна не отримає перемогу у війні. Я бы не сказала, что они прямо ее скоротят или уменьшат. Но тут опять, да, тут очень много белых пятен. Во всяком случае у нас идет поддержка других стран, или же определенных двух стран, которые не афишируют свою помощь, и это достаточно хорошая помощь. Здесь еще видите...

Видите, здесь есть некие, если по-другому сказать, вот так карты выпали, видите, здесь есть некие опасения Зеленского, они не без основания, что Кремль по своим каналам будет давить на США. И у него есть это, момент шантажа, момент подкупа, то есть в таком плане, в общем, подлыми методами действовать. Тут еще, видите, тут очень много что неясного или же сомнения какую сторону это повернется. Так, теперь ответ еще раз. Как мы хотели спросить, действительно Украина... Чего а, вы а Украине хватит, хватит Украине помощи. Другим странам. Здесь, видите, опять та же карта, рано об этом говорить еще. Тут еще все может поменяться. Будем смотреть, как оно будет как события будут есть, тут, тут нельзя паниковать, во всяком случае. Тут такі карты, которые выбор, выбор, выбор. Яка зараз роль Китаю у війні між Україною і Росією, тому що чуємо не так багато, але. Есть пережитья, что что-то відбувається, і и помощь немаленькая для России. Ну то, что они побили горшки между собой, это правда. Вот Китай и Кремль, вот прямо четко. Тут разрушение отношений идет, и здесь идет давление на то, чтобы быстрее там менялась власть. Очень много глупых действий Кремль делает, чтобы власть менялась, но ну, власть должна быть такая, которую хочет Китай. Кремль что-то обещал Китаю, какую-то часть территории Украины. Так это обещание и не выполнено. То есть тут у, у Китая очень много э, претензий э, к России. Ну и дальше. Здесь он выжидает момента чтобы, То есть там взаиморасчет уже у Кремля с Китаем есть, что Кита... Кремль отдает свои территории. То есть по факту это все есть, то есть осталось это, даже подписано там, я думаю, что да, -то, то есть осталось как-то это юридически закрепить. И Китай ждет этого момента, чтобы войти на эти территории. А, а что зараз Китай дает России? Да Давайте посмотрим, Китай помогает. Помогает помогает ну, видите, как официально Китай говорит, что он не помогает, да, или же там помогает товарами двойного назначения. Король Пентакли – это крупные какие-то компании, которые обманным путем, видите, обманным путем поставляют нечто, да, даже те же дроны, или запчасти к дронам, или же что-то такое, но поставляют. По-любому. Китайские компании поставляют каким-то путем это помощь России. За счет этого они, конечно, получают то, что они хотят. Там ресурсы, финансы или что. Чи взагалі розглядається питання Китаем завершення цієї війни, допомога в завершенні? Ну, он хочет на своих условиях. То есть э, Китай ⁇ это тот же, по-другому, это как вот амбиции Кремля захватить весь мир или же подчинить себе весь мир или полмира. У Китая то же самое, расширить свое торговое, вот это все, логистическое, очень сильно по миру. Но здесь с приходом Трампа, тут ему будут ограничивать это. То есть Трамп никак не выгоден Китаю. Завершение мира на их условиях, которые не подходят Украине. Ну все же нам навязывают мир. Все же такие миротворцы, заразы. І всі Ні. на своїх условиях. Знаєте, зараз згадую ваші слова про те, що не почнеться глобальних змін доки вони на собі не відчують. Не хотілось би, звісно, бажати поганого людям, але деколи це, мабуть, єдиний метод відчути на собі, щоб зрозуміти, наскільки все ж таки радикально потрібно поводити себе з такими неадекватами, з якими зараз маємо справу ми. Давайте зараз дуже багато питань і застережень щодо ГЕС українських, зокрема, мова про кременчуцьку ГЕС. Досить тривожні почали Давайте заяви посмотри. виникати. Угу. Подивимося. Я вчора дивилася, а от на сьогоднішній момент опасность кременчучська Гес. На сьогоднішній момент опасність ГЕС, Ну, опасність остається. опасность остается. То есть то, что он тут дьявол, да, то, что он попытается э, нанести еще один удар. Ну-ка, а выставить. Кремичусь пенгас, выстань. Знаєте, как? Давайте я из хорошего Я не вижу здесь большой воды Ну, то, что ей опасность идёт да Еще одна опасность йде. Будемо смотреть Так, будемо дивитися обов'язково на сьогоднішній день, поки що наслідків не видно, і це дуже добре. А Київську теж гасть, давайте подивимось, тому що Фас, не поки ворога. Опасный клетис Крименс. Ну да, здесь идет опасность. И они вже, ну мы знаем, не один раз они пытались нанести удар. Тут же дьявол. выпадают очень похожие карты. ПВО. Здесь работа ПВО. Поэтому работа ПВО. То есть опасность идет, и ракетная и дроновая, но работа ПВО. Тоже я не вижу здесь большой воды. Но то, что ей опасность идет, это сто процентов. А, також українські АЕС зараз дуже турбують, якою буде ситуація, чи дійсно ворог намагатиметься завдати удару по українським АЕС? Росія родить по українським атомному станціям по українським атомностанціям? Здесь, знаете, вот как пишут, здесь не атомные станции, а подстанции, скорее всего. И они атомщик. Это таким образом бить, выводить из строя то, что потом негативно скажется на работе со мной атомной станции. Здесь действительно такая опасность идет. Это правда. Зараз знову почали говорити про загрозу ядерного удару з боку РФ по території України. Це зараз знову ж таки погрози від Росії. Чи дійсно вони готові перейти до дій? Ну, конечно, звісно, у них хитрость. присутствуют это знаете когда и хочется и колется но есть сдерживающие моменты они боятся на сегодняшний момент они боятся этого делать но разгонять ситуацию они это будут вот ударов я не вижу но вот то что они планируют что-то ну-ка что это Видите, они вот на ближайшее время, они планируют повторить удар. Это опять же, да, вот чтобы, вот здесь идет, видимо, опасность ГЭС, потому что то, что связано с водой, э, с энергосистемами, э, то есть, да, как вариант они здесь могут попробовать использовать что-то новое. Ну, как пишут баллистику, да, они хотят попробовать. Угу. Будемо обов'язково проглядати ці питання і зараз. Все ж таки сподіваємось на те, що наше прекрасне ППО з усім впорається і не дасть можливості досягти тих наслідків, які хоче ворог. Взагалі, ви самі вже почали говорити за стан енергетики в Україні, і зараз вже є вимкнення в багатьох містах. Одеса, взагалі, бідна без світла вже декілька днів. Давайте загалом, якою буде ситуація з енергетикою України, і чи буде той блекаут масштабний про масштабний там Україні? Масштабний. Ну, давайте мы держим, да. Мы будем держать как можно, вот если мы говорим про масштабный. Все-таки здесь двойка мечей, здесь риски, конечно, есть. Скорее всего, да, давайте так, это может быть не масштабный, а вот, к сожалению, как Одесса, да? То есть где-то это может быть. Тяжело сказать. Но, во всяком случае, изо всех сил держим так, чтобы не допустить этого. Работа по Ну я не вижу на сьогоднішній момент масштабного блокауту. Чи є ймовірність уникнути стабілізаційних вимкнень? Зараз вони частково вже є, в якихось містах більше, в якихось менше. Але чи є ймовірність того, що впродовж зимового періоду Україні вдасться бути без них. В Україні далі будуть відключати світ. Здесь видите, здесь карта, опять же, посередині вибору. То есть где-то там, ну, в зависимости, да, по пятерке Пентаклей, насколько выдержит энергосистема, ну, двойка это всегда под вопросом, да, то есть где-то будут отключаться, где-то больше, где-то меньше. Но пока, пока вот так. Давайте так, они же еще, видите, что они планируют все, что связано с энергосистемами, если мы говорим, попытка, то, что нам, мы что-то получаем, да, что-то продаем, что-то получаем, там есть какой-то взаимообмен из-за границы. То есть у Кремля есть желание чужими руками положить энергосистемы какие-то и за рубежом в Европе. Но это за счет диверсионных де... за счет диверсионной деятельности. Или же это за счет по этой карте то, что они сейчас делают, они режут кабеля, то есть кабели. То есть это уже есть. Вот это четко проигралось по раскладу, то, что они будут делать. И они это делают как-то хитро, чтобы, ну... ну, это не они. Ну, типа не они, хотя все знают, что это они. І таким образом віці будуть пытатися далі це діти, создавать трудности. И тут и как бы, щоб були проблеми з енергосистемами і на території определенних стран давайте тоді подивимося іншу сторону. Ви зараз сказали про Україну, яка буде ситуація зі світлом, про те, що це і світу стосуватиметься Росія, зокрема, Москва залишиться без світла. Мы сейчас посмотрим, а смотрите, почему они спешат, вот они сейчас планируют, да, опять, да, масштабные удары, и карты показывают mm -hmm. именно энергосистемы, потому что, как вариант они показывают, понятно, причин этому много, но как вариант, у них уже в Сибири почему-то люди мерзнут, в Сибири, в Сибири почему-то у них отключается свет, они сами пишут об этом, ну, там, за Уралом. А ведь э, вспоминаем, что было в центральных регионах, что было в Москве в прошлом году. У них просто лопались трубы, и они там завывали. Там же, ну, мы видели эти картинки. Они боятся этого, они боятся, что опять это возмущение народа. И им надо перевести картину на у, у, то, что касается Украины. Посмотрите, мол, что вы тут завываете, угу. там тоже точно так же. Ну и тем более Европа ненавистная. Европа же вообще ж ненавистная, что тоже там проблемы. То ось, ну, понимаете, там подлости хватает по полной, так. Там із того, щоб вирішувати власні проблеми, створити такі ж проблеми де інде, щоб всі вважали, що вони в різних умовах. По картам, там у них проблеми робочих рук. Ну, а ніж все отправили на убой. І і не бажання фінансувати, потому що вони прекрасно понимають, що буде. Е-е, весь Москва. будет со светом зимой. Ну там, э, э, там идет, как... Э, там могут быть. Может быть не повсюду. Ну то есть частично она будет без, без света. Да, здесь показано. И причем здесь почему-то они показывают, вот мы смотрим здесь какие-то причины именно внутреннего характера. И именно виновата в этом власть. Кремлевская власть. То есть не Украина, а Кремлевская власть. Но мы знаем, там у них все дышит на ладан. Все дышит на ладан. Сейчас в целом смотрим Россию. Что в России будет зимой со светом? Что в России будет зимой со светом? Ой, у них, видите, проблемы у них серьезные будут проблемы со светом серьезнейшие проблемы. Понятно, что Россия страна большая. Э, таким образом, видите, они будут пытаться сейчас переключ, переключать внимание на другую сторону. Что там проблемы, там проблемы. Тут не только свет, тут финансы, продукты, э, лекарства. Ну, в общем, чего хотели, то и будут получать. Карма в Але давайте подивимось також, як зміниться ситуація на фронті після застосування Україною далекобійних ракет. Дітей не будуть відходити. Правда, уходом. А с другой стороны, смотрите, тут, видите, они, почему они сейчас? У них пожи, у них везде пожи. То есть, либо, ну, это не обученные, малообученные, ну, даже с тех корейцев, если взять, да, проблема с алкоголем у них начали, началась, у корейцев. И другие проблемы. То есть им, нужна, им нужны силы. А с другой стороны, тут у них вот прямо красной нитью проходит выдавить украинские вооруженные силы с территории Курской области. Вот там просто нашим ребятам тоже идет серьезная опасность. Ну, там в целом идет опасность как бы этой Курской области, поскольку там находятся. То есть то, что они там уничтожают и своих, там, и чужих, да, ну, путем нанесения ударов. Здесь есть опасность того, что они могут применить что-то очень мощное. Кстати, новое попробовать применить там. Опасность идет от воды, подрыв дамб. И у них все время вишенка на торте. Это Курская атомная станция. Попытаться подставить Украину, что это именно Украина сделает. То, что сделает Крым. Ага, так, это больше сейчас про действия врага, а если все-таки мы вдало Використаємо далекою е, дальню зброю. Що ворог тоді? Ми можемо розраховувати на те, що почне дійсно відступати. Можливо, це прискорить переговорний процес, і, можливо, взагалі такі атаки можуть прискорити домовленості, які завершать війну. ну Позитивные моменты с фронта мы услышим. Я просто эту тему не буду говорить. Так Но э да, где-то где они будут отступать. Но они сейчас, э до, до инаугурации Трампа, они будут по максимуму пытаться продвинуться по пажу. Ну, как они медленно продвигались по пажу, да. Вот они будут по максимуму пытаться продвинуться, э то, что касается территорий. Да, это им будет даваться, очень-очень трудно. Где-то они будут отходить, где-то они могут продвигаться. Ну, таким образом, видите, они пытаются на то, что потом торговаться этими территориями. Вы начали говорить за Курск и мету России. Я зрозуміла, что они хотят повернуть эти территории на сегодняшний день. Чи є в них имоверность и возможность это сделать? То есть целиком Повернута территория. Возможность укреплять, укреплять, укреплять. Ну, На сегодняшний момент нет, но удары они по ней будут наносить. Агрессивно. Они будут все методы... Планы у них нехорошие. Планы нехорошие все время показано. То есть тут опасность, что тут говорить про наших ребят, да, потому что украинские вооруженные силы. Когда чихать, они хотели на своих россиян. Ну, давайте так, в зависимости от того, что они и как они будут применять. Тут еще є uh, хорошие моменти. Я очень надеюсь, що все вийде у наших ребят. Конечно, опасності достаточно серйозно там йде. Не можемо не поговорити про Донецький напрямок, Чи надалі ворог матиме успішні результати саме на цій території. Донецька напломіння. Тут, видите, они медленно, путем обманных действий. Опять же, тут может быть опять что-то связанное с водой, применение химического оружия, путем отравления, ну то есть каких-то нечестных методов, путем переодевания, пытаться продвигаться. Тут достаточно нехорошие карты выпадают на Донецкое направление за счет таких действий. Очень много хитрости, очень много расчет на предательство, на подкуп, на шантаж, чтобы им открывали дорогу. Тяжело. Но все равно по-любому где-то они должны упереться в тупик. Тупик там показан. Тоже нехорошие карты. Ну, Но в плане применения вот. поняли mm -hmm. тех действий, которые они применяют. От якось зараз сижу і думаю, як би нам так завершити, щоб хоч щось позитивне, і розумію, що куди не, не схиляй ці запитання на превеликий жаль, мабуть, зараз хорошого не так багато, як хотілося ну, б. але давановості хороші будуть. Я сьогодні робила розклад до кінця ноября будуть хороші новини, но але ми можемо їх не слухати. Это переговорные процессы, это какая-то помощь, это они будут, но они как бы будут оставаться в тайне до определенного момента. А потом будет сюрприз для Кремля. Ну, в таком плане. То есть позитивные моменты есть. И чем они сейчас будут делать больше подлых моментов? тем это будет в минус работать им. Они сейчас из кожи вон лезут показать всем, что у них есть сила, что они что-то могут. То же самое, что применение вот этой новой баллистики их mm -hmm. и прочее. И у меня по картам шло, что вот они, да, они планируют опять обстрел. И там есть опасность, что эти ракеты, ну, понятно, не баллистика, скорее всего, а вот их ракеты или там дроны могут опять залететь на чужую территорию. Но это специально они будут кричать, что там она сбилась с курса и прочее, прочее. То есть тут уже реально идет опасность с соседним странам. Тут все действия зависят уже от принятия каких-то решений. Понимаете, все идет к тому, что пострадают другие страны от их действий. Уже интернет им начали резать. Европа что ждет? Чтобы им, у них были блокауты, чтобы у них были проблемы другого характера. Потому что на связи очень многое, что... от связи все зависит, да, и банковская система, и все-все-все. Сейчас они так как-то ослабляют там еще что-то, но они на этом не остановятся. Поэтому тут должны кардинальные и быстрые меры быть предприняты. Будем сподіватися на то, что они будут такие вчасно сделаны. Я дуже дякую вам, пані Олено. І зараз нагадую вам, любі глядачі, бачите, навіть якщо не чуємо, навіть якщо здається, що зараз знаходимося в повній дупі, давайте все ж таки вірити в те, що щось хороше вже сьогодні відбувається, пройде час, а ми про це дізнаємося. А зараз робимо все, що в наших силах донатимо. І реагуємо на сигнали повітряної тривоги для того, щоб врятувати свої життя. Кожному з вас хочу побажати мирного тихого дня, нагадати про те, що е, є прекрасною нашою гості Ютуб канал. Доєднуйтесь до нього, підписуйтесь також на наш Ютуб канал. Під цим відео будемо раді читати ваші коментарі, ваші запитання, бачити ваші вподобайки. Ну і бережіть себе. Усім до побачення. До побачення.